Здравствуйте, меня зовут Алекс Фридом, и я уже 2 года зарабатываю на рынке Форекс. Если вы ищете Форекс для чайников бесплатно, то у меня для вас есть очень хорошая новость. Специально для этого я подготовил мой бесплатный видеокурс, который называется «Делаем деньги на чужих мозгах» или «Как создать 3 источника дохода на Форекс за 3 дня». В этом видеокурсе я подобрал 3 способа заработка на Форекс, которые абсолютно простые. Даже если вы начинающий, если вы чайник, грубо говоря, то вы уже сможете сегодня их применить на практике и начать зарабатывать на рынке Форекс. Кроме этого, я подарю вам 2 бесплатных советника, которые я в свое время купил за $319. Вы же их получаете бесплатно. Для того, чтобы забрать видеокурс и советники в подарок, кликните прямо сейчас по ссылке под этим видео, введите ваш email, и я вышлю вам видеокурс и советники на ваш email.